Я хочу обратить ваше внимание, пожалуйста, будьте внимательны. Дело в том, что этот жанр он такой. Каждая фраза пролетает. Но ничего с этим не поделаешь. Я буду читать в темпе. Начиная с двустишия, называется случайное двустишие. Пока не пойман ты с поличным, мужик, молчи о жизни личной. Я лишь мечтал о вас глазами. Зачем вы мне не отказали? Огромны наши закрома, лишь одного там нет — ума. Бывает, ты шагаешь в океан и чувствуешь, что море по колено. Зачем упорно верим в чудеса? Чтоб туже затянулись пояса. Правильно. Повсюду слил завзятым полиглотом, умел молчать на разных языках. Остановить падение рубля сумеет только женщина, любя. Быть стрелочником – незавидная судьба. Тебя ни в грош не ставят поезда. Подругу разводил на брудершафт. Она же по-немецки не бельмеса. Премьер, как прапор, глянул на забор и строго приказал тому держаться. Что быть плененной раз и навсегда, пленительные сети расставляйте. Талант зарыли в вечной мерзлоте, чтобы лучше сохранился для потомков. Мы клятве верности верны, но иногда берем отгулы. У задней мысли есть одна черта. Ни в фас, ни в профиль не увидишь, ни черта. Позволила собою переспать, а вот интима так и не дождалась. Ты научись красиво одеваться, чтобы эстетично пред мужчиной обнажаться. А осенью распутится такая, что Болдина на карте не найдешь. Жена в отъезде, воздержусь, пожалуй, от смелых рассуждений о любви. Я в пятницу обычно недоступен, но с вами и привычкам изменю. Я с музой прокатился на Пегасе, она лишь удивлялась. Нифига себе. А теперь одностишье, но это будет еще быстрее. Чем меньше женщину мы чаще, тем чаще женщина не нам. Ум женщины – интимная деталь, которая мешает ей в постели. Эмигрировал с предательской целью – предаться ностальгии. На смену возрасту не торопилась мудрость. Нетрезвым надо быть, а не казаться. Кто с корнем вырван, тот корней не помнит. Из Гамбурга вам счет не присылали? Напомни мне, что должен я забыть? Я вам не дам код доступа, мужчина. Оденьтесь, дама, дайте помечтать. Чем выше еврокурс, тем ниже плинтус. О, доля лобная, опять ты не на месте. Где время взять, чтобы ничего не делать? Шальную мысль не путайте с гулящей. Вот склад ума, одни пустые помни. Не разводи меня на Мендельсона. На память жалуюсь. Зачем так много помнил? И чем меня ты соблазнить не можешь? Довел жену до белого коленя. Обжегся. Застолье, милая, мужчина сидеть не будет. Любимый, ты проспал момент зачатия. Грудь увеличила, чтоб лечь на амбразуру. Как женщины, английским овладеешь? Жил скромно и скопил на жизнь вторую. Часы спешили, стрелки открывались.
У нас медовый месяц, ты ж как трутень. Залез в чужой карман, там только фиги. В жене увидел женщину без дрейфа. Впал в детство и ушибся головой. Цыплят считать считаю куром насмех. Чтоб деньги пахли, их должно быть много. По вызову ходил в чужие сны. И зависти все возрасты покорны. О сексе рассуждать умеет каждый. Мужу надо доверять, иначе он оправдает ваше недоверие. Цитируя себя, растешь как на дрожжах. И последнее, коротенькое четверостишее, которое я думаю, оно близко нам всем. Ностальгия меня не мучает. Продолжением, это серьезно, на самом деле. Ностальгия меня не мучает. Продолжением жизнь вторая. Эмиграция – блюдо штучное. Не попробуешь, не узнаешь. Огромное спасибо. Бурные аплодисменты.